Добрый день, меня зовут Илья. Я работаю в отделе исследований и разработок компании VRS. В конце 2018 года наша компания презентовала новую серию модулей ELF VIVO 2019 с рекордными показателями светоотдачи в 150 лиминоватт. В этом видео я на примере покажу вам преимущества модулей VIVO 2019 по сравнению с модулями других компаний. Часто клиенты выбирают светодиодные модули для вывесок, ориентируясь исключительно на цену за штуку. При этом итоговая стоимость всей вывески получается выше, поскольку самих модулей может потребоваться больше для обеспечения яркости. Плюс больше блоков питания, проводов для коммутации и прочей работы. Для проведения эксперимента я использую вот такую вот букву. Глубина 11 см, высота 63 см, ширина 20 см. Сначала сравним белые модули. С левой стороны стоят модули 2SMD Viva 2019, справа модули другой компании. Визуально модули похожи, но имеют разные технические характеристики и стоимость. В этом эксперименте я использую одинаковое количество модулей, то есть 7 штук модулей Elf-Viva 2019-2SMD и справа 7 штук модулей 2SMD другой компании. Накрываем крышкой. Обычный трехмиллиметровый э, молочный акрил. Я не знаю, видно это на камеру или нет. Слева модули светят значительно ярче. Чтобы в этом убедиться, возьмем люксметр. У нас поверенный люксметр, который имеет все необходимые э, документы, то есть свидетельство, паспорт. Мерить будем в трех разных точках для получения, для показаний более средней яркости. Значит так. Слева мы видим 890, 957, 890, 946. Ну, давайте возьмем среднее значение, я себе запишу, 920 люксов. Справа 770, 759, 708, 682. Давайте возьмем также среднее значение 720 люкс. При одинаковом количестве модулей, модули Elfiva 2019 светят ярче в данном эксперименте на 200 люкс. Теперь замерим силу тока. Для этого возьмем мультиметр. Кстати, важно понимать, что мы используем один блок питания для модулей, то есть у него одно плечо. Модули подключены параллельно как слева, так и справа. То есть никакого падения напряжения быть не может. Они абсолютно в равных условиях. Сначала замерим силу тока у модулей другой компании пятьсот восемьдесят четыре миллиампера. Теперь у модулей VIVA. четыреста восемнадцать миллиампер. Переведем это в ваты. Для этого мы возьмем нашу полученную силу тока и умножим на 12 вольт. Значит, сначала у нас получилось 0,584, мы умножаем на 12. Мы получаем 7 ватт. Это у модулей другой компании. Соответственно, 0. 418 умножить на 12 и 5 ватт у модулей VIVA. Таким образом мы видим, что для данной буквы яркость свечения с модулями ELF выше, а потребление в полтора раза ниже. Давайте приступим к следующему эксперименту. Уменьшим количество белых модулей VIVA 2019 до 5. Закрываем крышкой. Помним, что слева у нас 5 штук, 5 штук модулей VIVA 2019, справа 7 штук другой компании. Замерим яркость. Опять будем мерить в трех разных точках, чтобы выявить средние показания. 694 люкса. 724 люкса, 735, 734 также, 670. Давайте возьмем в среднем 720 люксов. Справа мы уже мерили, там было порядка 720, как раз и было. Можем еще раз промерить. 768.

Модули VIVO 309 мА. Справа мы уже мерили, у нас получилось 584. Давайте до частоты эксперимента снова это сделаем. 584. 585, 584. Осталось неизменно. Переведем в ватту. 309 мА умножаем на 12 и получаем, что модули Viva уже потребляют 4 ватта. Справа все осталось неизменным, также 7, как итог. Для достижения одинаковой яркости при изготовлении вывесок на модулях ELF 2019 вам потребуется меньше модулей, а также в два раза меньше блоков питания. Обратите внимание, что вся вывеска будет потреблять в два раза меньше электричества, что позволит существенно снизить ваши затраты. Соответственно, чем вывеска будет больше, модулей будет больше, а экономия потребляемой мощности будет еще выше. Теперь давайте проведем похожий эксперимент, но только с красными модулями. Слева уже знакомая Vivo 2019 2SMD красная, справа модули 2SMD другой компании тоже красные. Видим, что яркость практически одинаковая. Я не знаю, опять-таки, насколько это видно на камеру. Давайте измерим в люксах. Также будем мерить в трех разных точках, чтобы выявить плюс-минус среднее значение.

98 есть. Я предлагаю взять среднее значение 90 люкс. По люксам видим, что модули Viva ярче. Теперь померим ток. Сначала измерим силу тока у модулей справа. 426 миллиампер. Теперь у модуля VIVA 2 2019 247 миллиампер. Переведем полученную силу тока в ваты. У модулей тех, которые справа. 0,426 умножить на 12. Получаем 6 ватт. У модулей Viva получаем 3 ватта. И теперь самое интересное. Как вы могли заметить, в данном эксперименте мы использовали всего три модуля VIVO 2019 красные против семи модулей другой компании. При этом яркость у нас получилась выше у модулей VIVO, а потребляемая мощность в два раза ниже. Секрет равномерной засветки со стороны VIVO 2019 кроется в специально запатентованной линзе, которая делает лучшее рассеивание светового потока. В примере практических опытов мы убедились в том, как можно реально экономить с модулями Elfivo 2019. Ссылки на технические характеристики модулей смотрите в описании к этому видео. В конце ролика вы сможете ознакомиться с таблицей всех результатов сегодняшних экспериментов. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. До новых встреч и до новых обзоров. Пока!